Мы сегодня со Славой будем рассказывать про компанию «Суд глазами граждан». Эта компания родилась где-то около 1,5 лет назад силами 3 правозащитных инициатив. Это ОГОН, Объединенная группа общественного наблюдения, МХГ, Московская хельсинская группа, и МПД, Молодежное правозащитное движение. Мы очень любим аббревиатуры. Кто-нибудь что-нибудь еще слышал про эти организации? Знакомые названия? Вот кто-то слышал. В общем, 3 правозащитные инициативы, которые занимаются все 3 в разной степени гражданским контролем, но вот тема судов всегда была немножко на периферии. В основном мы занимались, например, мониторингом полиции или массовых мероприятий, ну, типа митинги, шествия и так далее. И вот мы решили попробовать зайти на тему суда и вообще посмотреть, какой отклик есть на мониторинг судов, и таким образом родилась компания «Суд глазами граждан». Вот. Да. О компании вы можете узнать на нашем небольшом сайтике. Вы можете заглянуть туда. Там вы можете получить разную информацию в том числе. Но сейчас мы хотим с вами немножко поговорить. Да, можно ли, пожалуйста, поднять руку те, кто когда-либо был в суде? Неважно в каком статусе, просто мимо заходили. Ага, круто, здорово. А кто когда-либо был в суде именно как наблюдатель или как, ну, просто слушатель? Заходили на процесс просто послушать. Здорово, спасибо. А вот можно у меня тогда вот вопрос к тем, кто был в суде? Когда вы заходили в суды, с какими проблемами вы сталкивались? Буквально в 1-2 словах просто какие были проблемы? Можно в порядке мозгового штурма накидывать? Что вообще плохого, страшного видели в судах? Доступ для лиц с ограниченной возможностью здоровья. Круто. Нет доступа. Нет доступа, да. К сожалению, зачастую. А еще есть что-то, что вот видели, что вот прям... Малая информативность, то есть повестка очень неинформативна по судам. Ага, хорошо, еще что-то? Процессуально, да, их много, и лучше, наверное. Если можно, чуть погромче, чтобы мы записываем, чтобы было слышно. Так, процессуальные нарушения. А если чуть подумать, кем? Кто нарушает? Все и всегда. Ну, да, я, в общем-то, согласна. Еще какие-то... Кто? Хамство. Да, да. Судей? Есть такое. И судей тоже. Рома, Еще что-то, что вспоминается, да, еще что-то, что вспоминается, приходит в голову. Какие были нарушения, какие были какие-то... Аккредитация для журналистов. Ага, аккредитация. Громче, если можно. Проблемы с аккредитацией. Если аккредитовываешься, то часто не дают, например, делать запись, фотосъемку, хотя мы имеем на это полное право, так Здорово. аккредитовались как СМИ. Хорошо, спасибо. Досмотр сумок приставами на входе. О, да. Хорошо, спасибо. Досмотр сумок. Деликатные ребята. Они очень деликатные ребята. Ну, так как повезет, да. Когда нет СУС, там То есть сотрудники полиции деликатность этим это тоже проблема. Есть ли еще что-то, что важно сейчас озвучить? Отсутствие информации. Что? Нигилизм. Нигилизм. Кого, чей? Правовой. Правовой, Кого? окей, хорошо. В определении подсудности бывает иногда. Отсутствие информации, в том числе на сайтах судов, бывает, Да, что да. нарушение федерального А вот закона. мало информации, это не туда, нет? Ну это, да, тут и на сайтах, и в повестках, и во всем. Да. Хорошо. Что-нибудь еще? Какой-нибудь еще один последний факт от вас. Что-нибудь такое самое горячее про суды. Что там? Посадить могут. Могут посадить, да. То может прийти Это Потому проблема. что вы зашли в суд? И такое бывает. Зашли и не Не в том вышли. виде. Нет, ну всякое может быть, да. Кстати, да, мы не говорили, в каком именно статусе, когда ты находишься и попадаешь в суд. Можно зайти в суд как свидетель, а выйти как... Да. не выйти. Не, можно, да, зайти в суд свободным человеком, а выйти в наручниках. Как И такое осужденный. тоже видели. Ну, Хорошо. То есть давай. нет доступа. Инвалиды, любые другие люди, да? Мало информации. На бумагах, на сайте, на инфостенде, да? Процессуальные нарушения. Да, очень Судья без широкий. мантии, например. Да, очень широкий термин, да. Хамство,
Не знаю, ну вот от судей, ну не знаю, но... Секретари судебных заседаний, конечно. Приставы, И секретари, судьи да. тоже было дело. Да. Мировые судьи. Может быть, я расскажу про это чуть-чуть, да. Проблема аккредитации журналистов, безусловно, да. Запрещает фото-видеосъемку, безусловно, сталкиваемся повсеместно. Досмотр сумок, да, в коме есть свой кейс по этому поводу, да. Деликатность, излишняя деликатность, я бы сказал, тоже есть такое, да, сталкивались. Правовой нигилизм, не знаю. Задержание, Двойные арест. стандарты еще, кстати. Что? Двойные стандарты. Двойные стандарты. Ну, то Хорошо. есть, в зависимости от стороны по делу, разный результат процесса может быть при одном и том же Нет, скорее всего, законодательстве. кто представляет одну из сторон, адвокат или Нет, кто-то это вот. не имеет значения. Имеет, Сейчас имеет имеет значение. значение сторона. Имеет Ну, не значение. спорьте, не спорьте. Да. Ну, Да, у нас на самом деле не так Есть, много да. времени, поэтому давайте пока поэтому, да, на это- этом Где контекст? список. Хорошо. На самом деле, это все проблемы, да? Их много. И наша компания, она основывается на том, что мы не решаем все проблемы сразу. Мне просто очень лень его держать, Я понимаю, положить, потом что снова поделаешь. держать. Не надо так делать, пожалуйста, не надо. Я могу говорить громко, да. На самом деле, все эти проблемы — это большая стена. Да? Большая, огромная кирпичная стена, которую не перелезть, не подкопать, не взорвать, ничего с ней не сделать. Она огромная, она перед нами. И можно долбить в один маленький кирпичик. Можно долбить только один кирпичик, выбрать самую легкую, решаемую проблему из всех. И медленно, день за днем, выбивать этот кирпич. И он сдается. А затем взять следующий. А потом следующий. И так, раз за разом, когда-нибудь стена рухнет. Ну просто она не может висеть в воздухе, если мы потихонечку выбиваем из нее кирпичи. И на самом деле наша компания основывается вот на этих двух основных проблемах. Это доступность и открытость. На самом деле тоже очень большие Да, стены, да. но да. Безусловно, в них можно выделить свои маленькие кирпичики, те точки, на которые можно надавить сильнее с помощью гражданского участия, с помощью простого мониторинга, когда любые граждане могут зайти в любой суд, на любое заседание в качестве слушателя. Кроме закрытых. Да, Это есть свои да, еще одна нюансы. проблема. Вот. И только с самим фактом нахождения поменять мнение судьи о том, что она подотчетна фактически, она должна быть по закону открытой, должна совершать те самые процессуальные действия, потому что у нас были случаи, да, когда судья при журналистах забывает, вот как должно начинаться заседание. Она забывает, она начинает сразу с каких-то выгораживаний подсудимой, а это одно из дел нашей уважаемой главы избирательной комиссии, да, когда ее Известное судят, дело, значит, да. известное дело. И судья вместо того в начале судебного заседания начинает ее защищать, выгораживать перед кем? Перед журналистами. Тоже такой особый случай, да. Поэтому вот мы в своей компании выбрали вот эти два таких более или менее компактных целей. Сделать суды доступными и открытыми. Ну, да, вообще с судами очень интересная история. Это вроде бы открытые места, куда можно попасть, зайти, никаких особых ограничений нету, ну там по документам, ладно, хорошо, но в принципе никаких законных оснований вас не пустить, если вы предъявили документы у судебных приставов, которые обычно осуществляют досмотр. Если вы, конечно, не в Ростове, где этим занимаются казаки, но это немножко отдельная история. Вот, никаких законных оснований вас не пустить у работников суда нет. Но между тем посетители, слушатели, наблюдатели в суды ходят крайне редко, в основном только на какие-то большие, крупные политические резонансные процессы, а вот просто зайти посмотреть, как суд работает, это редкость. И вот из нашей практики, мы когда ходили мониторить суды, нас постоянно спрашивали: а вы студенты? А может вы со стороны по делу? У вас какой-то свой интерес есть наверняка, вы же здесь не просто так сидите. Вы подосланы другой стороной.
В общем, интересные эксцессы. И, короче, мы заметили, что судьи, работники суда не привыкли к тому, что к ним ходят наблюдатели. Для них это непривычно, они находятся в какой-то в стрессе, да, в некомфортной ситуации, когда видят кого-то, кто смотрит на суды, которые на самом деле не являются какими-то важными, хотя, по сути, мне кажется, каждый судебный процесс, он важен, потому что на каждом судебном процессе, по сути, решается судьба человека, так или иначе. Даже если какой-то гражданский процесс, это все равно это решение судьбы человека, как она дальше сложится. Поэтому, а судьи часто относятся к этому с такой халатностью, для них это работа каждый день, поэтому зачастую пренебрегают формальностями, и от этого может страдать право в целом. Ну, я, в общем, немножко отвлеклась, вот. Какие вообще мы цели ставили, когда придумали эту кампанию? Для нас было две главные цели. Первая — это, собственно, промониторить суды на открытость и доступность. Для нас, почему вообще кампания называется «Суд глазами граждан»? Мы не делаем акцент на юристов, адвокатов, экспертов, в общем, на людей, которые и так часто проводят большую часть своего времени в судах. Для нас как раз было важно открыть суды для людей, которые обычно в суды не ходят. Ну, то есть для обычных людей, которые просто живут в этой стране или даже просто сюда приехали на какое-то время, и попробовать их пригласить в суды и посмотреть, как суды вообще работают с точки зрения обычного человека, который в законодательстве не разбирается. Насколько понятно, когда начинаются судебные заседания, насколько понятно, как вообще попасть в суд, насколько понятно, по каким документам это можно сделать, насколько вообще судебные приставы готовы как-то без хамства относиться к приходящим людям. Это ведь тоже интересно, потому что суды, по сути, это сервисная структура, которая обязана наша с вами обеспечивать, в общем, нашу жизнь, на самом деле, какое-то решение наших проблем. То есть это не какой-то там вот, не знаю, злой старший брат, который сидит за всеми наблюдает, или, не знаю, какой-то страшный зверь, дракон, который тут всех пожирает. Нет, на самом деле, структура, которая создавалась для нашего удобства. И та проблема, то, что людям обычным, которые не имеют отношения к юриспруденции, работа судов непонятна, то вообще как разбираться с сайтами, как попадать внутрь суда, можно ли вести аудиозапись, это на судебных заседаниях. Это сложные вопросы, и не все знают, как правильно это все функционирует. Нам кажется, проблемой, которую можно решить. Вот. И именно тема открытости и доступности, как самая первая, не требующая на самом деле никаких специальных знаний, вы просто можете сами понять, насколько суды вам понятны, открыты, доступны. Вот. В общем-то, тема не требует никаких ни специальных знаний, ни навыков, насколько вы сами можете оценить работу судов. И вторая наша цель, на самом деле, была это сформировать сообщество людей, которым вообще интересна тема судов, и интересно дальше заниматься. Вот как Слава здесь рисовал на этой стене, на самом деле проблем много. В каждом городе проблемы разные, в каждом суде могут быть разные проблемы. И поэтому для нас эта кампания еще и исследование. Мы хотим понять, какие есть наиболее общие, наиболее часто встречающие проблемы, которые мы можем решать, например, на федеральном уровне по всей стране. Или чтобы в разных городах формировались группы людей, которым дальше интересно работать с темой судов и решать потихоньку эти каждые проблемы в этой большой и неподъемной стене. И, соответственно, дальше через тему суда можно заходить на тему гражданского контроля и пробовать свои силы в каких-то других направлениях. Про это мы, может, с Славой тоже попозже расскажем. Вот. Где проводили? Да, мы на самом деле проводили эту кампанию в прошлом году. Вообще кампания планируется как ежегодная. И вот она в первый раз прошла год назад, как раз весной, летом 2017 года. Сейчас мы ее будем запускать снова по всей России. Вот. Любой может присоединиться, если у вас есть такое желание. В прошлом году кампания прошла в 20 регионах. Ну, кроме таких крупных, как там Москва, Петербург, также были Сыктывкар, Воронеж, Курган, Ростов, Краснодар, Сочи, Екатеринбург. В общем, на самом деле большой список городов, которые присоединялись, участвовали. Вот. Где-то люди дальше пошли заниматься гражданским контролем, как, например, в Рязани, они теперь хотят мониторить еще и полицию. Где-то участники хотят больше работать с темой судов, как, например, это произошло в Кургане. В общем, есть разные опции, варианты. Вот. Я сама из Москвы, и я координировала кампанию в Москве. Вот. Слава, соответственно, как он уже сказал, в Сыктывкаре. Вообще по республике Коми, они пошли чуть дальше. Я могу рассказать немножко об основных проблемах, которые мы выяснили, какие есть в судах в Москве.
Вот, вообще, на самом деле, самая основная проблема, вот вы уже называли то, что нету информации о судебных заседаниях. То есть нигде, ни на сайте, ни в самом суде нельзя посмотреть вот так вот список судебных заседаний, чтобы он был, ну я не знаю, как в кино, вот вы выбираете сеанс, вы можете вот легко в табличке посмотреть нужный день, время. Это очень круто. Ну, это арбитражные, да. Это очень здорово. Мы выяснили, что и в Петербурге такое в судах тоже есть, а вот в Москве такого нету нигде, ни в одном суде. То есть так, чтобы зайти и посмотреть расписание, самый максимум это какой-то, ну вот, экран, на котором вывешено расписание судьи на сегодняшний день. То есть только если посмотреть на сегодняшний день. Что там будет приходить на следующий, завтра, через неделю, непонятно. И такая же проблема с сайтами судов. Там все еще хуже, потому что на сайты судов информацию должна выгружать канцелярия, и они постоянно про это забывают. И, в общем, вот, поэтому на сайте даже в Москве невозможно понять, а будет ли вообще заседание, какие заседания будут. Иногда ты приходишь и видишь, что на сайте просто пустая информация на сегодняшний день, как будто суд не работает. А на самом деле там активно идет жизнь, и, в общем, все происходит. Вот. Еще тут тоже уже называли, это проблема с с доступностью для лиц с ограниченными возможностями. То есть там нету пандусов, чтобы они располагались под нужным углом, нету, например, нужного проема, чтобы мог человек проехать. Вот, помимо этого, есть еще тоже такая большая проблема. В Москве большинство судов расположено в старых зданиях. Если вы когда-то, не знаю, были, либо слышали про Басманный суд, наверное, самый известный в Москве, про Тверской. Это все очень старые здания, которые расположены в центре Москвы, и там просто физически невозможно обеспечить доступную среду. То есть никаких пандусов, потому что там одни лестницы, которые под какими-то невероятными углами идут. Это тоже, на наш взгляд, проблема, которую понятно, чтобы ее решить, нужно какое-то большое финансирование, но вот это остается такой большой проблемой. Вот. Можно ли пару слов про Коми, что у вас было? Ну, даже не пару слов. Проблемы, на самом деле, в Республике Коми те же самые. Доступность, открытость, малоинформативность, фейки. Очень много фейков. Если кому-то видно, я сейчас расскажу. Если кому-то видно немножко фотографий, буквально для того, я буду просто описывать, что на них. На самом деле, очень много информации про суд. Вот никогда не скажешь, что здесь, где-то среди этой рекламы, висит табличка суда. То есть не большими крупными буквами на самом центральном входе в здание, а где-то среди рекламы затерялась табличка нотариуса больше, чем табличка суда. Причем на крыльце написано «Бизнес-центр». Да? В этом же бизнес-центре на входе информационное табло, где непонятно, что написано. Про суды здесь маленькая бумажка внизу в углу. Все остальное это про бизнес. Хотя здание предусмотрено, вот специально целый этаж отдан именно под суд. Очень проблемы с информативностью, куда идти. Чаще всего это распечатанные бумажки формата А4 на принтере. Некоторые рисуют карандашом или фломастером. Суд находится там, по коридору туда. Да? Очень интересный кейс, я расскажу. Мы приходим в суд, и на суде на двери висит табличка. Рабочий день суда с 8:30 до 18 в скобках для мужчин. С 8:30 до 17 в скобках для женщин. И мы начинаем возмущаться. А это как? То есть я, когда прихожу в суд, я должен понимать, что я иду к мужчине или к женщине. Потому что если я иду к мужчине, то я могу пойти позднее. А если я иду к женщине, то мне нужно поторопиться. Соответственно, мы тут же выставляем это в Facebook. Как вы думаете, через несколько дней там красивая табличка, рабочий день, никаких мужчин и женщин. А логика-то какая была? Суд как к женщине, это вообще хорошо. Вот так. Вот никак они не объяснили, они просто заменили этот листок. Это имеется в виду посетители или работники? Это имеется в виду, скорее всего, работники. Что работники суда работают женщины до стольки, мужчины до стольки. Но как мне, как посетителю, понимать, я к мужчине или к женщине? Я должен заранее знать, мужчина он или женщина. Да. Заказать А это еще. Да. Мне больше интересно, с чем это связано. Это прям такая Понятно, интрига. пандусы – это извечная проблема. Да, кое-где они хорошие, кое-где они совсем плохие, кое-где их вообще нет. Да? Фейки.
фейк самый интересный. Кнопка, это сельский суд. Кнопка для инвалидов. Инвалид должен подъехать, нажать на кнопку, соответственно, сотрудник должен выйти, либо там бумаги у него взять, либо затащить его как-то в суд. Потому что никакого пандуса там дальше нет. Там дальше 3 пролета лестницы. Но суть в том, что здесь никакой кнопки нет. То есть здесь висит табличка, что здесь кнопка, да? Здесь висит даже бумажка, на которой написано «Кнопка для звонков для инвалидов», а самой кнопки там нет. Там даже нет мест для проводов. То есть это просто чистый фейк. И сотрудник суда интуитивно, видимо, понимает, когда нужно. И суть в том, что сотрудник суда так и не смог нам рассказать, что это. Вот. На самом деле в Москве тоже, Москва, Черемушский институт, там есть кнопка для вызова, чтобы вас, видимо, занесли. Мне обычно на этот вопрос говорят, что ну вы что, у нас же здесь такие орлы работают, они ваши колясочников на руках занесут хоть на 3-й этаж. Да, выходят 2 сотрудника и поднимают человека на коляске и я ни разу затаскивают не в суд. видела, очень интересно посмотреть. Но вот тоже кнопка, мы нажимали на эту кнопку минут 15, ничего так и не произошло. Мы писали по этому поводу запросы, нам ответили, что извините, было холодно, зима, кнопка заледенела. Ну, бывает, центр Москвы, заледенела кнопка, мы попали в суд. Дальше, вот кнопка, да? Дальше 3 пролета лестницы. А потом коридор суда. Это сельский суд. Весь коридор увешан картинами. Это Фемида, да, там дальше всякие котики, цветочки, поля. То есть у каждой двери висит картина. Как оказывается, значит, судья, который, старший судья, вот, председательствующий суда, да, оказывается еще и художник. Там в каждом кабинете висят ее картины с подписью. Вот реально. Вот так оформлен суд. Что еще? Конечно же, самые основные, неработающие терминалы в суде. То есть, когда висит там телевизор, на котором что-то, или когда... Да. Или когда терминал вот, но он либо вообще выключен, либо на нем прекрасно написано: извините, в данный момент связи нет, сайт недоступен. Соответственно, заходим на следующий день, извините, сайт недоступен. И так 3 месяца подряд. В Москве, Здесь, кстати, то же самое. если кому-то не видно, 2 скамейки. Возле одной из них розетки. А одна из скамеек, где розетки, развернута так, что на ней невозможно сесть. Чтобы не... Да, пристав объясняет, чтобы тут же сидят, пользуются розетками. Ну зачем? Это же суд, нельзя. Поэтому одну из скамеек разворачивают, чтобы люди на ней просто не смогли сесть. Да, мы ходим по туалетам. Это, кстати, самое интересное. Про суд можно сказать по его состоянию туалета. Одна кабинка подписана «Туалет для персонала», вторая кабинка подписана «Туалет для работников». Очень. И это во многих судах. Интересный кейс еще из Воронежской области. Там, в общем, с чего началась кампания «Суд глазами граждан», когда один из наших соорганизаторов кампании, Дима Макаров, приехал в Новоусманский суд и посмотрел там на туалет. Это был такой сельский туалет, который, в общем, огороженная дырка в земле. В общем-то, наверное, это нормально, но для деревни, Новоусмань, это, такой, хотя это небольшой город, на самом деле. Но для здания суда это смотрится очень дико. И вот он спросил, а как вы, сотрудники? Сотрудники сказали, что у нас свой есть туалет, а это только для посетителей. Очень мило, да. Вот один из сельских судов. Здесь 3 фотографии. Соответственно, это вход в суд. То есть, скорее, это больше похоже на, я не знаю, склад овощебазы, разгрузка чего-то, но никак не вход в суд. То есть, тут огромная лужа грязи перед ним, где-то там табличка, вот. Внутри это очень маленький короткий коридорчик на 5 кабинетиков. Соответственно, под столом они хранят огнетушители. Штук там 7, наверное. Вот, потому что поставить больше некуда. И туалет. Вот. Это целый трон, который приподнят над уровнем пола, там, я не знаю, сантиметров на 30, наверное. Не Воронежская область. Да, то есть на него нужно еще забраться, чтобы сесть. Потому что он, наверное, низко находится, иначе прет наверх. Вот такой туалет. Зачем? Непонятно. Да, понятно. Вот. Соответственно, да, тоже одна из проблем начинается с телефоном, да. Когда в суде, там, в гардеробе нельзя оставить вещи.
потому что куча приставов, но при этом гардероб никто не охраняет. У вас хотя бы есть гардеробы в Москве, У нас есть нигде шкафчики. нету У гардероба, нас кроме очень мало городского гардероба, суда. Да, да. Но дальше. А дальше как? Ну, у вас, соответственно, телефон в руках или где-то еще. В коридоре пользоваться телефоном нельзя. Ну, во многих судах запрещено пользоваться телефоном, отвечать на звонки и так далее в коридоре суда. Мало ли кому вы там позвоните, да? Соответственно, у нас есть Эжвинский районный суд, где пользоваться телефоном можно в углу при входе в суд. Вот только в этом месте можно звонить по телефону. При этом это место заставлено терминалом, какими-то папочками, стоечками и скамейкой переговорной еще к тому. То есть вот там, только там можно вот так встать и поговорить по телефону. Да. И завершая. Есть, конечно, вот такие всякие холодильники, вот куча всего можно увидеть, но есть и положительные стороны, безусловно. Например, есть целые музеи в судах, где выставлены там дела 20-х, 30-х годов. Очень классно, все оформлено просто замечательно. Вот люди стараются. И есть, например, целые скамейки примирения. Это в коме, да. Скамейка примирения — это такая вещь, они заказали в каждый суд по скамейке. Они типовые. Но на некоторых из них можно сидеть, а на некоторых пристав говорит, нет, нельзя. Это же арт-объект, на нем нельзя. А на некоторых сидеть можно. Вот такие скамеечки. Вот, собственно, вот такой вот результат у нас. Да, ну в общем, суды это на самом деле весело, хотя казалось бы. Вот, но между тем какие-то проблемы, ну, мы в любом случае нашли. Вот, и сейчас хотим продолжать кампанию. Как я уже сказала, к кампании можно присоединиться. У нас на самом деле, как вообще подводились итоги? Вот, по отдельным регионам были выпущены отчеты, доклады, где-то были встречи с уполномоченными по правам человека, с представителями судебной власти. Вот также в рамках Московской Хельсинской группы была конференция, где в том числе участники кампании встречались, обсуждали, подводили итоги, дальнейшие планы и вот планировали кампанию, которая будет в этом году. Вот. Да, я хотела бы тоже здесь представить, что есть Рома, который будет координатором кампании в этом году в Кирове. Вот. И мы надеемся, что кто-нибудь из вас в нем обязательно захочет поучаствовать. Да, это абсолютно добровольная вещь. Да? Говорит, будет интересно, скорее всего. Ну да, посмотреть на суды в Кирове, в Кировской области. Да. Вот, то есть это в Кирове, наверное, кстати, а кто знает, сколько в Кирове судов всего? 4 районных суда, у нас есть арбитражный суд, апелляционный арбитражный суд. Ага. Областной суд, знаете, честно, ты готовился. И куча мировых судей. Да, круто. Да. Вот, вообще мы изначально ставили своей целью только районные суды, но если в Москве районных судов это 43 штуки, то если это 4, в принципе их можно промониторить, ну, там за пару дней достаточно легко. Так что вот, например, Слава, они в Республике Коми мониторили не только районные, но и сельские суды несколько все штук. суды, которые нашли, по-моему. Нет, не все. Не все, нет? Не все. Но при этом, да, это довольно большой объем информации, который по разным причинам нужно потом еще систематизировать. Да. Но на самом деле мы очень хотим, чтобы и в Кирове, и в Кировской области началась кампания, безусловно. Мы очень заинтересованы в этом, в расширении, в том числе этого каких-то базы сторонников, которые могут получать информацию об этом или принимать в этом участие. И, собственно, мы хотим, чтобы суды в каждом городе России стали открытыми, доступными, приятными. Везде была информация, скамьи примирения, на которых можно сидеть, не знаю, нормальные туалеты. Вот. Так что, если вам интересна эта тема и вообще интересна сама идея гражданского контроля, что можно, не будучи экспертом, юристом, правозащитником и так далее, просто прийти в какую-нибудь государственную структуру, ее промониторить, вот, суды — это та тема, с которой можно, на самом деле, начать достаточно безопасно, приятно и вообще во многом очень весело. Ну, вы поняли? Ну, на самом деле, я думаю, если сейчас останется буквально минута, может, какие-то вопросы есть? Да. Да. Да, давайте Баста, а потом будет. Да. Вот по результатам вот тех вещей, которые вы выявили, допустим, вы обращение в прокуратуру направляли, какие-то изменения произошли, вы это будете отслеживать? Да, смотрите, пока вот та работа именно по результатам велась на уровне самих регионов. То есть какие-то отдельные города подавали отдельное обращение, кто-то отправлял сводный отчет. Вот все российские, к сожалению, у нас мы не смогли подготовить общий отчет, в том числе из-за разносортности собранных данных. Сейчас мы немножко переделали анкету, она более четкая, более точная, так что мы надеемся, что после этой волны мы сможем сделать общее
российский отчет, который уже предоставить, соответственно, в прокуратуру. Вот в Москве я могу сказать, что мы подавали отдельные жалобы на недопуск на закрытые заседания, такое тоже было, на запрет аудиозаписи во время заседания, на неработающие терминалы. По-моему, на кнопку мы еще писали запрос, которая не работала. Вот, то есть по отдельным проблемам. С водной пока по Москве работы не было. И на самом деле в Республике Коми, вот, допустим, аппарат Министерства юстиции, да, они говорят, что они заинтересованы получить такую информацию, такой взгляд от граждан. Поэтому, я думаю, вот у нас есть возможность не только пожаловаться, но просто предоставить вот тот срез, который, ну, на самом деле некоторым людям, в том числе самим судьям, просто не очевиден. Да. Поэтому вот. Там еще был один вопрос, да, у вас? А у нас уже по времени. Сейчас, 5 секунд. Да. Вот что делать? Вот вы обозначили проблему, я возьму очень быстро, предположим, доступность сайта. Ну, открытый, чтобы могли каждый это посмотреть. Да. Вы это обозначили, представили список предложений определенный, приходите к председателю того-то районного суда, вы ему говорите, вот мы это выявили, он говорит, нет. Нас все устраивает. Что с этим делать дальше? На самом деле, я думаю, что здесь существует четкий регламент, что должно быть на сайте суда, какая информация обязательно к выставлению. Да, все это есть. И просто очень многие судьи это игнорируют. На самом деле можно действовать не только запросами. Если мы поняли, что запросы ничего не дали, мы можем привлечь, например, СМИ или гражданских активистов и пытаться найти новые пути, как мы можем повлиять на этого конкретного председателя, который считает, что с его сайтом, его суда все нормально. То есть, я говорила, СМИ, гражданских активистов, то есть какие-то другие обходные пути. На самом деле, даже сами председатели во многом заинтересованы в том, чтобы его суд, и в том числе сайт его суда, был самым лучшим, самым красивым, самым понятным, и вообще его все хвалили и гладили по головке. Так что здесь, на самом деле, председатели пока выступали в роли наших союзников, а не врагов. Ну, здесь надо сказать, что зачастую это проблема не судей, а аппарата судов, это проблема судебного департамента. Когда вы пишете в судебный департамент, допустим, при Верховном суде, они должным образом зачастую реагируют на подобного рода обращения, потому что они понимают, что действительно нарушение есть, их лучше устранить. Спасибо. И последнее, твой контакт для связи. Да, вообще смотрите, я еще раз обращу внимание, что здесь есть наш сайт, можете еще зайти, посмотреть. Там есть видео, там есть еще цели. Там есть, кстати, анкета, которую тоже можно посмотреть, с которой мы ходим по судам. И если вы не из Кирова, вот в Кирове у нас есть Рома, а из другого города, и вам тоже хочется провести в своем городе такую кампанию, тут есть анкета на этом сайте. Можете заполнить анкету, указать свой город, или просто напрямую написать на контактный имейл. Он на самом деле contact@courtwatch.info. Но он есть на сайте, я не знаю, нужно ли его записывать. Да, мы уже заканчиваем. Ну и плюс нас всех можно найти в Фейсбуке, ВКонтакте. Да. Вообще, можно забить суд глазами граждан. Вот. Через поисковик отлично. Да, все найдется. На нас тоже, наверное, как-то через сайт можно выйти.